сердце волновать. Мало пьесу выучить по нотам, надо научиться колдовать. Надо понимать язык снежинок, записать, о чем поет копель. Или вдруг на крыльях журавлиных полететь за тридевять земель. Надо превращаться в медвежонка, на сосну карабкаться ворча, или трепетать травинкой тонкой у лесного чистого ручья. Тот, кто это знает и умеет, тот приносит счастье в каждый дом. Постарайся сделаться скорее добрым музыкантом-колдуном.